Папа! Пап! Ага, сына, что звал? Ну, заказы на меч пришли, давай увози. А, все. Слева. Че, сына, как стрим? Ну, слева пошли, дебил, ну вы че ушлепки? Я же говорю, слева, человек конченые. А, ну, слушай, вроде все нормально. Это Ярослав Балькич. А че, мы завтра-то работаем? Ну, конечно, пап. Ну, завтра же суббота. Пап, в субботу заказов, наоборот, больше. А, да? А если я маленько опоздаю? Пап, я тебя разбужу. Да уж. В одном доме с начальством с женой не разгуляюсь. Сына. Смотри, что придумал. Что это? Это новый мерч. С матами? Нет. Это не просто маты. Я за тебя, блядь, для себя, блядь, ничего не купил. Нет, пап! Люба, мне кажется, он какой-то хреновый начальник. Ну почему хреновый-то? Да он целый день орёт и компьютерные игры играет. Ну работа такая. Так в выходные-то то же самое, Люба. Ну трудоголик. Трудоголик. Папа! Папа! Ты 21-й заказ увёз? Какой? 21-й! А ты как думаешь сам? Я не думаю, я знаю! А что спрашиваешь? Мама! Он опять на заказке умер! Папа, это Excel, его надо освоить! Ты так-то с возрастом устраиваешься, снижается? Ну надо напрячься! Да я был в туалете уже! Ну, боже мой, папа! Слушай, либо может мне уволиться, а? В смысле? Ну, перспектив никаких, и коллектив такой гниловатый, честно говоря. Каких перспектив? Какой коллектив? Я и сын твой, что ты несешь? Ты и жена еще все время в курсе, сколько я зарабатываю. Да, давай иди! Пап! Папа! Че, сын? Ну там заказы на мерч упали, увези. Пацаны вообще. Со стола-то хоть убери. Пап, ты чё? Чё ты за сразу-то как Золушка под санкциями, под самые помидоры? Чё? Со стола, говорю, блядь, убери! Ну ты чё творишь, ты чё орёшь? Он же на работе! Когда ему убираться? Я только стримы провожу по 7 часов, у меня онлайн на 2000! В кои-то веки всё получается, но нет же, решил... Да? Я здесь начальник, понятно? Ты быстро на свое место! Да не к маме, а на кухню! Ты вырезал здесь все, чтобы блестело, как башка у Вин Дизеля, понял? А я увольняюсь. Почему, пап? А корпоратив у вас нет! Ха-ха, понял? Устроили мне здесь! Вот, сынок, с возвращением, поздравляю! Надо же, а! Потерял работу. А счастлив, как никогда.